Вайхоповский, ассаламу алейкум, мусульмане. С таким натяжением генератор. Этот снял 6303 РС. Тоже точно такой же купил, по-моему, 500 что ли тенге. Гелевую смазку все там убрал оттуда. И забил обычный литол. Теперь будем сажать. Ну, я обычно его грею, но попробуй так. Жуть жахс. А то подшипник загудел мне. Когда там он вообще звук. Да, характерный звук. Так, вот так стоит. Онлайн. Ну что снимать? Как бы тренисус. Конец связи.